Прежде чем запустить новую машинку стиральную, надо удалить транспортировочные болты. Они находятся сзади. Они нужны для того, чтобы крепить барабан во время транспортировки, чтобы он от вибрации не повредился. Соответственно, мы берем ключ и откручиваем эти болты. Итак, мы удалили все болты вместе вот с такими заглушками внутри. Только после этого можно запускать машинку, чтобы не повредить ее. Ставь лайк, если не знал этого.